Так, друзі, сьогодні вночі знов не дали спокійно відпочити північні наші орки, здійснивши чергову повітряну атаку на всю територію нашої Батьківщини, в тому числі на мій рідний Київ. І під час цієї атаки я вирішив від безсоння подивитись, що є цікавого в Ютубі. І потрапив на, останнє, на останню програму. Відомого, дуже професійного та фахового, а від цього більш небезпечного, російського пропагандиста Андрія Караулова. Відомого ще з радянських часів. Програми США на секретна, момент істини свого часу були дуже і дуже популярними. Багато років цей екземпляр дотримується. Доволі жорсткої вертикальної лінії в своїй діяльності, яка полягає в наступному. цар хороший, боярі плохі Карулов ніщить все керівництво Росії, критикуючи за дії чи бездіяльність, але за будь-яких обставин. Дякує Богу, що Росії подарований такий керівник, як Володимир Путін. Спочав я дивитись цей новий випуск програми Калуга. І одразу спіймав себе на тому, що хотів би з вами поділитися деякими фрагментами цієї програми. Не є великою таємницею, що вже, мабуть, місяці-два, як українські Збройні сили наносять систематичні, підкреслюю, систематичні удари, мета яких знищення російської інфраструктури з переробки нафти. Ледь не кожного тижня ми отримуємо повідомлення та відеофіксацію випадків, коли українські дрони влучають в той чи інший об'єкт російських НПЗ. Звісно, річ нам, пересічним громадянам, це подобається, але, ну, відверто, я думаю, переважна більшість з вас не розуміє, яке значення такі систематичні удари мають для країни-агресора. Для цієї скаженої бензоколонки. колонки. А от зараз саме цей російський пропагандист почав відкрито казати про те, що відбувається всередині Росії. Я буду демонструвати вам фрагменти цієї програми і додавати свої деякі коментарі. Со ссылкой на информированные источники, но как всегда, Рейтер говорит, Новокуйбышевский НПЗ прекратил переработку нефти из-за удара украинских дронов. Дроны били по заводу, одному из крупнейших в России, в минувшее воскресенье. Перед вами, друзья, кадры атаки того самого кубического нафтепереработанного. такие видео люблю смотреть снова и снова, але продолжаем изучать Караулова. Если сейчас, не дай бог, мы прозеваем удары дронов по нефтеиндустрии в Сибири, в Омске в частности, то, что когда-то называлось Сибнефть, Омский НПЗ, то цена на бензин, мы будем сегодня говорить о том, что цена взметнулась, на бирже в Питерской, на Питерской бирже на бензин, как никогда. Но это уже критическая ситуация для России, потому что дефицит бензина начинается, мы говорили об этом, напомню, с потери 10-13% всех мощностей нефтеперерабатывающих предприятий. Вот же, что новый почули от Королова, что за официальными данными, Втрата 10-13% виробничих потужностей призводить до кризи. Хочу вам нагадати, що за даними американських аналітиків та наших українських представників головного управління розвідки вже 22-23 російських НПЗ перебувають в стані припинення роботи. Казалось би, дрон метить в конкретні цілі. Поміняйте запчасті. Дело в том, что мы полностью покупали оборудование для НПЗ в недружественных странах, мы сами его не производим. Так вот тоже случилось. К сожалению, то мы антибиотики свои собственные не могли сделать, а потом все ключевые отрасли, да, мы, Советский Союз и Россия, удивительная вещь. Не смогли за все эти годы научиться сами полностью создавать нефть а сегодня жесточайшая блокада, как известно, поэтому малейшее запчасти НПЗ приходится останавливать. Он не выходит из строя, просто он не может работать. Черговый шедевр российской пропаганды, запомнит его. Он не стоит, он просто не может работать. Он стоит, но он не работает, потому что не хватает той какой-то истории, куда попал дрон. Да каждый дрон примерно 10 килограммов взрывчатки, где ты возьмешь эту запчасть? Да нигде. Даже через Китай не получишь. Зверните внимание. В российские пропагандисты загадывают самый Китай как последнюю, так бы ты палочку, выручалочку для своей страны. Кто-то как-то пытается выйти из ситуации, но вот сейчас только сейчас Путин подписал указ о необходимости полностью перейти на импортозамещение теперь в сфере производства, в сфере производства бензина, ГСМ, то есть самим научиться возводить собственное МПЗ, чтобы можно было их быстро починить и исправить. Но это очень серьезная проблема, которую, как мы видим, почему только не обсуждает никто. Ну, цей указ Путина, про який Караулов, це чергова маячня Від керівництва Російської Федерації. Вони вже зробили власні айфони, власні ютуби, власні інтернети, власні суперавтомобілі, ну і настала черга власних технологічних потужностей для переробки нафти. Про всяк випадок, хочу вам повідомити, що взагалі переробка нафти це не примітивний самовар, це складне технологічне обладнання. высокотехнологичное, у россиян нет ни опыта, ни фаху, ни соответствующих технологий. Все молча. Дмитриев предлагает туннель на Аляску. Мост через реку Лена построить не можем. Все эти годы ни советская власть не сумела, ни новая Россия. В Якутске нет моста с берега на берег. Паром. Что творится на этих паромах? Даже говорить не хочется. У нас отдельный материал об этом замечательном проекте, который невозможен из-за топи, из-за, ну, просто глупость очередная, очередные миллиарды на ветер. Я о проекте. Туннель на Аляску. На Сахалин нет туннеля. Другие широты, казалось бы. Сталин не смог построить. Берия не смог. Заключенные. Идей много, идеи бредовые, а стоимость бензина при этом и а 92 на петербургской бирже обновила рекорд 15 раз за год. Марка подорожала по территориальному индексу европейской части России до 74 336 тысячных, простите, тысячных за тонну. Это данные торгов. Оптовые котировки АИ-92 и АИ 95 растут в течение нескольких месяцев из-за внеплановых остановок НПЗ. Власти отдельных регионов, нескольких регионов, сообщают о дефиците топлива. Да что же сообщать о дефиците? Как сделать так быстро, чтобы мы не зависели от недружественных стран, хотя бы по переработке? А не я. Никак вы, выродки человеческого рода, этого не сделаете. Потому что вы рука тупого тупоголовье. И ничего вы не сможете с этим сделать. На фоне всех тех событий, о которых мы сегодня говорим, счетная палата России предупреждает о возможной рецессии в экономике страны. То есть к пессимистам, допускающим экономический спад в России Присъєдиняється, офіційно присоєдня государство структура, щодня Палата. Та не може так такого бути. Ну ну як же так? Всі ці роки з усіх сурм, всі орки, починаючи з кремлівського карліка, волають, вони дякують імпортозаміщенню, в них про такий прогрес промисловості, в них налагоджується життя чудове. участники, наши мальчики, участники СВО, отрывают небачивание до тех пор выплаты. И раптом рецессия. Ну как же так? В заключении на проект бюджета 26-28 года счетная палата отмечает, цитирую, значительное повышение регулируемых тарифов потребует от Центробанка, от Набиулины более жесткой денежной кредитной политики для возвращения инфляции к целевым 4% в будущем году. Это будет дополнительно ограничивать экономическую активность и в конечном счете может привести к сокращению внутреннего валового продукта, пишут аудиторы. Что это такое в переводе на русский язык для каждого из нас? Ну, казалось бы, подумаешь. А это значит, что кошельки будут еще тоньше. Наши кошельки, кошельки каждого из нас. На фоне ударов по нефтепереработке, на фоне тех реальных проблем с бензином, которые видят многие регионы, кто-то из моих зрителей пишет, а у нас на заправочке все хорошо. Слава Богу, молиться нужно. Слава Богу, что пока все хорошо. А вот где-то уже совсем нехорошо. И где-то и на юге, и в Ставрополе. И не только там очереди за бензином. Ладно бы очереди. Очередь можно отстоять. Но если мы говорим сегодня, и счетная палата подтверждает рецессию в экономике, то это сокращение рабочих мест, рабочей силы, сокращение, а не рост. Это проблема с выплатой заработной платы, Рецессия есть рецессия. Что такое рецессия? Каждый может залезть в справочник и посмотреть полное значение этого слова. Не хочу портить настроение моим зрителям. Вот видите, не хочет он портить настроение. А доведется паскуды, доведется. Бо не минуче те, что вам предрекали на початку полномасштабного вторжения. Захидные санкции действуют на Технологічно це виглядає як політика так званого удаву. Це те, що робили Сполучені Штати по відношенню до Радянського Союзу. Повільно, але невпинно стискає горло цієї сволоти. І ось вам наслідки вже починають вилазити навіть на офіційні джерела інформації. Рахункова палата це. Офіційна структурна владна структура Росії і вже там попереджають, ой-ой-ой, щось у нас жопа підгорає. Я для чого обрав ці фрагменти і чому я хотів з вами поділитись? Я чудово розумію, ви це маєте розуміти, що пропаганда, як і контрпропаганда, є неминучою складовою. Будь-якої війни, будь-якого протистояння. Я вже багато разів казав, на жаль, у нас, а після недавніх подій в Сполучених Штатах і в Сполучених Штатах, доволі, скажімо так, знецінено поняття того, що має назву М'яка сила. Війна в інформаційному просторі є однією зі складових тієї самої м'якої сили. Начальник Генерального штабу Збройних сил Росії Герасимов в своїй науковій роботі ще напередодні повномасштабного вторгнення, ще навіть в 2013 році, зазначав, що в сучасних умовах під час збройного конфлікту між державами на безпосередньо збройну компоненту під час досягнення успіху покладається лише 20%. а 80% это не военные методы ведения войны. Это и есть та самая мягкая сила. Хай счастливы.